Ну чё, всем привет, мои дорогие друзья. Давненько мы с вами не виделись, не слышались. Я думаю, еще бы вы меня, столько же бы не слышали. Мои всякие там интересные, поучательные истории. Ну, в общем, что хотелось бы сказать. Все по той же старой, в общем, больной теме, блядь, которая называется Renault Megane 2. Вот. После года эксплуатации, скажем так, после ремонтных работ, что поменялось, что как-то по-новому, что по-старому. В общем, как бы распыляться особо здесь, в общем, не буду. То есть проехал где-то после ремонта десятку. В общем, каких-то, двигатель себя как бы нормально чувствует, ничего нигде там не гремит, никаких ни потеков, ничего ни откуда не летит, ни масло, со всех дыр, блядь, не капает, блядь. Едет нормально, все так же, как бы, то, что поршневая стоит, вот эта вот дешевая, как бы, СТКшная, в принципе, никаким образом она практически не ощущается. Единственное, зимой, да, когда на холодную заводишь, она как бы немного перестукивает, но это временно, то есть она чуть машина прогревается, все это стук, уходит. А что по поводу вот того вот стука, который, в общем, всем делает голову, что там умеем сказать? В общем, после сборки, да, я еще, то есть во время сборки, то есть когда я его собирал, движок, я головку делать не стал, но я немножко осадил еще крышку, как бы верхнюю постель, то есть еще люфт, вот этот вот зазор у вала убрал, говоря, и собрал. В общем, на первых порах, как бы, то есть, этот шум, он пропал. В общем, не было его вообще, не слышно, ничего, да, никак он не ощущался, тысяч, наверное, до 7, до 8. Потом потихоньку, начал появляться обратно. Но он как бы не такой громкий, как был, чуть потише стал, в общем. Вот. В общем, какой вывод я сделал из всего этого? Если тут как бы, в общем, ответ на этот больной вопрос, что это и почему так, в 98%, что это, головка. Именно вот постель распредвалов и сами валы. Почему? Потому что, и как от этого можно избавиться? Избавиться, друзья мои, от этого можно только одним способом. Покупаете, турецкие валы. Они, в принципе, по цене как бы доступные на сегодняшний день. То есть, впускной вал стоит порядка, наверное, 8500. Выпускной, я не знаю, тоже где-то, наверное, в этом районе, там, приблизительно, в общем. Впускной вал, он цельно-чугунный, то есть, как на вазовских, то есть, машинах, на вот этих вот старых, то есть, они практически неубиваемые. Там, чтобы и с ним что-то случилось, это надо ездить прямо на отработке, наверное, блядь. Или масло менять тысяч через 20, блядь. Вот. И, покупаете вот эти валы, находите человека, у которого занимается, в общем, разверткой постели в номинальный размер. Эта работа, она не очень дорогая. Вот в Пензе, я говорю, есть человек, я с ним связывался. Просто у меня как бы руки не дошли немножко до этого. И времени особо не было, мне тачка была нужна, и неохота мне было оставаться, в общем, еще, там хрен его знает, на сколько времени ходить пешком, вообще, тем более зима, было бы лето, полбеды. В общем, находите человека, кто занимается разверткой вот этих постелей, снимаете головку, отправляете ему вот эту головку вместе с новыми валами, Он вам делает токарные работы, то есть там токарь отдает на фрезеровку, то он ее снимает, или с головки, или с крышки, с головки, скорее всего, там десяточку снимает где-нибудь,
И потом проходится развертками постели, посадочные подзаглушки и подсальники. В общем, и все собирается обратно. Вот вам присылается, вы это собираете, ставите. И, короче, забывайте об этом. Только так. Все, больше никаких рецептов тут нету. Нахуй. Ни напыления, блядь, ни вот эти вот осаживание крышек. Короче, вся эта тема, она нафиг не работает, вот как я понял. Потому что, да, осадить-то эту крышку-то мы осаживаем, только вал остается старый, и на нем вот эти вот борозды, которые на нем были, они себе со временем, короче, обратно все эти дороги на этой же постели, на этой же крышке новые набивают. И он опять там прыгать начинает, в общем. То есть, просто осаживанием, это можно ее осаживать, и в итоге доосаживаться так, что она, короче, сточится в ноль. Нахуй. Ничего там вообще не останется от нее. Больше как бы никаких рецептов нету. По напылениям, напыление это все шляпа, короче, нету никакой гарантии, да, никто сейчас не дает. На любой, даже если вы найдете предприятие, которое этим займется, они вам никакой гарантии не дадут на эту работу. То, что они вам сделают, вы дадите кучу денег, и то, что это будет работать, короче, не будет гарантии. Оно может быть ходить, а может и рассыпется, короче говоря, там через какое-то время. А это уже то, что вот эта вот работа, да, то есть проход постели развертками, установка туда новых валов, то есть по сути эти постели выводятся в номинал, ну вот в заводские параметры, блядь. И как бы за счет этого получается надежный ремонт. То есть там алюминия просто слой вот этот вот раздолбанный снимается, блядь. И все как бы. Вы получаете хорошую заводскую головку. Именно не китайскую, а заводскую. Можно, конечно, китайскую купить. Ну, опять-таки, блядь, это такая себе затея. То есть она и дорого будет, и неизвестно качество ее какое будет. Вот. И ставить ее обратно, и, короче, ездить. Я этим заниматься, я сразу скажу, не буду, по крайней мере, пока вот, ну, в этом сезоне точно. Может быть, на следующий год, потому что, во-первых, оно как таковое ни на что особо не влияет. Масло, то есть давление масла до критического, оно как бы держится там вот на, да, оно на критической отметке, там на минимально допустимой, допустим, на горячую 0,6, но ниже оно не падает. То есть никаких ошибок у меня к компьютеру не лезет. То есть как бы сама система вот это вот смазывание рокеров, она работает, то есть рокера смазываются, то есть прыскает там внутри, все, то есть давление масла как бы хватает, фазорегулятор работает, то есть никаких нету причин, чтобы вы туда его лезть и сейчас опять его там ковырять. Ну, со временем, да, я эту машину, в принципе, планирую, короче, на длительное время ее оставить, потому что ее продавать, как бы, смысла, интереса никакого нету. В плане того, что она надежная, кузов у нее в очень хорошем состоянии, и менять ее на что-то, ну, я не знаю, просто это смысл, шило на мыло менять. Единственное, на Флюенс вот можно было, конечно, поменять, то, что у него немножко морда повыше. И что он поменьше шкрябает, блядь, порогами обо все зимой. Ну, в общем, вот такая вот история. В общем, кто хочет избавиться конкретно вот от этой проблемы, вот с этими вот, короче, противными стуками, блядь, в районе, в диапазоне, начиная где-то 2300 и там 2 и там до 3000, только вот таким вот способом. Покупаете валы, снимаете головку, договариваетесь с человеком, отправляете ему, он вам делает, вы собираете и, короче, ездите. Больше других вариантов нету никаких. Весь остальной колхозинг это всего лишь на какое-то там, ну, непродолжительное время. Даже купите новые валы, просто в старую головку запихаете. Все равно их сожрет рано или поздно, все равно на них появятся все те же самые, короче, борозды, которые были на этой постели, они отпечатаются туда. Я потому что это на себе проверял, это, короче, туфта не работает, блядь. Я покупал новый вал, его ставил, блядь, вот он проехал там 60-70 тысяч, блядь. Да, он по размерам сильно не просел, но на нем опять-таки появились борозды, блядь. Вот эти самые, которые на постели, они же никуда не делись, блядь.
Он сам по себе вал-то мягкий, как бы, такой, ну, он вообще мягкий. Вот. И поэтому легко поддается износу. И постель сама тоже такая, там, мягенькая. Конечно, кремний там состав есть, в головке присутствует, но, видимо, не столько много, чтобы они сильно противостояли вот такому износу. Почему именно в этом диапазоне начинается тарахтение? Ну, я так предполагаю, что просто как раз около вот этой цифры 2300 там примерно начинает открываться клапан фазорегулятора, да, то есть и давление масла, оно начинает, ну, давление масла еще приобретает как бы одну точку работы, куда его надо тратить. Вот. И поэтому вот в этот самый момент масляная пленка, она ее как бы сама, она и так-то не сильно там хорошая, потому что масло деградирует со временем, вот эти вот загустители там к скольки-то тысячам километров. То есть и там и так большой зазор, который за счет хорошего, в принципе, давления, пока его хватало, вот пока фазер, допустим, не открыт, то есть клапан не открыт фазорегулятора, вот, давления хватает вот этой масляной пленки, поэтому он там, этот шум есть, но его не так слышно. А когда открывается клапан фазорегулятора, и это масло получает дополнительную точку питания, это вот как вы, например, дома две точки водоразбора, да, и у вас низкое давление. Когда вы один кран откроете, у вас как бы давление нормально. Но стоит только второй кран открыть, и все, и короче, и там напора нет, и тут нет. В общем, вот такая вот, я думаю, причина именно в этом. То, что как раз как только открывается клапан фазорегулятора, появляется дополнительный потребитель этого масла, которому также нужно давление, блядь. И из-за этого как бы начинается вот этот вот рокот, да. Вот. А в дальнейшем он пропадает, потому что возрастают обороты, поднимается давление, насос поднимает, то есть начинает больше нагнетать. То есть когда 2300, все равно давление, ну там порядка сколько будет, ну 2,5, ну сколько там будет, ну 2,5 где-нибудь, 2,5 бара примерно, я думаю, так, не больше, я думаю. Вот. А когда уже двигатель до 3000 раскрутится, там насос выходит на свою максимальную производительность, и как бы этот шум, он тоже затихает. То есть за счет того, что начинает более, опять-таки, интенсивно прокачиваться масло, и хватает, то есть и туда, и сюда хватает везде. Ну, то есть вот только так, ребята, только так, больше никак, то есть то, что я мотор перебрал, это как бы я просто обезопасил себя от того, что у меня там или в один прекрасный день, блядь, еще поршни, блядь, размажет по котлам, блядь, или масложор начнется, блядь, там ведрами где-нибудь вот посередине зимы, блин. Потому что, ну, его так и так надо было делать, пробег был на нем конский, и это было ездить на нем уже, короче говоря, но это было просто стрёмно, да, то есть я вот мотаюсь в межгород на вахту, я езжу, и еще мне не хватало зимой вот где-нибудь на ней встать, блядь, и все. В общем, вот такая вот история, ребят. Как бы кто хочет исправить, вот такой только как бы способ. Больше других способов пока. Ну, либо покупаете новую головку, китайскую, там, потому что других нету, оригинальных тоже нету на сегодняшний день, и ставите. Контрактный двигатель, но я это категорически никому не советую делать, потому что все эти контрактные двигатели, они сняты вот с таких же, короче, ушатанных в хлам машин, выжатых просто как лимон, да. Неизвестно еще, где там она ездила, в такси, не в такси. Да, вы эндоскопом залезете туда в цилиндр, но вы не залезете эндоскопом в постели, вы там ничего не увидите, короче говоря. Может, они там также разбиты, что там с коленвалом творится, вам тоже никто не даст его открывать. Поэтому, если как бы время пришло, время уже пришло, да, у вас пробег уже хороший там, и вы планируете этот автомобиль себе оставить и в дальнейшем им пользоваться, потому что, ну, машина, кузов крепкий, как бы, то есть смысл его отремонтировать, откапиталить, как бы. Это не очень дорого стоит на самом-то деле, не очень дорого.
И заодно и сделать головку, как бы, и ездить, и не париться, короче, об этой теме забыть, если она как бы сильно напрягает. Если давление уже начинает падать ниже допустимой, самой минимально допустимой планки, начинают лезть особенно ошибки, как вот мне человек ВКонтакте один тоже писал, как бы вот спрашивал, что такое, как бы. Ну все, значит, просто выработка там такая, что ну уже все, там уже никакой насос, там ничего не справится, в общем. Просто это надо делать уже ремонт. Ну все, ребят, в общем, пока. Как бы, что будет интересное рассказать, увидимся, расскажу.